Доброго вечора, шановні добродії, доброго вечора, шановні земляки, вітаю вас. Так хочеться щиро посміхнутися вам, шановні, так хочеться побажати вам такого затишного вечора сьогодні, такого ранку дуже світлого, яскравого, і щоб день прийдешній був щасливий. Щоб ви були, були у всі здорові, щоб ви частіше посміхалися. Але, чесно кажучи, щось не виходить посміхатися ось так, як хочеться. Бо насправді неспокійно дуже в нашій рідній Україні, неспокійно уже... І на теренах нашої малої батьківщини, на нашій Донеччині. Ще вчора, позавчора, ми говорили про те, що ми можемо сказати, і мабуть, гордилися, мабуть, ми тим, що спокійно на нашій території, але не спокійно. І тобі тоді хочеться з вами сьогодні говорити дуже відверто. Відверто говорити про ці проблеми. Які нас сьогодні з вами хвилюють. Ми сьогодні започатковуємо нову телепрограму, називаємо її Україна єдина». Учасниками цієї програми, яка буде виходити щодня у будні о 19.30, може бути кожен з вас, шановні наші глядачі, запрошуємо. Дуже запрошуємо вас, усіх небайдужих, до відвертої розмови щодо майбутнього нашого краю. Моє прізвище Ніна Сєвєріна, фамілія прізвище Ніна Сєвєріна, по батькові Олексіївна. Запишіть, будь ласка, мій телефон. 060, 050 – Це буде мобільний телефон і робочий телефон 266 80 266-80-60. Якщо ваша ласка, якщо вам є що сказати, будь ласка, телефонуйте, і завтра ви будете учасником нашої програми Україна Єдина. Сьогодні ми запросили до нашої студії. протоиерея Георгия Гуляева, керевника информативно-просветительского выдела Донецкой епархии. башка щиро вас. Добрый вечер. Вы знаете, долго раздумывали мы о том, кто же первым откроет сегодняшнюю программу. И единодушным было мнение руководства нашей телерадиокомпании, коллег, что это должны быть вы. Мы сочли не только возможным, но и нужным, чтобы вы пришли сегодня к нам в студию, чтобы мы поговорили с вами, чтобы вы нашли те нужные слова для того, чтобы ну, успокоить э, жителей нашего э, региона. Тем более, что сегодня понедельник. Понедельник, говорят, день тяжелый, но именно сегодня, вот в понедельник, а у чистый может быть, понедельник. чистый понедельник. Чистый. Но именно сегодня начинается Великий пост. Я думаю, это промысел Божий. Uh -huh. Промысел Божий, то есть это то состояние, когда Господь даже, казалось бы, плохие какие-то вещи, но явно плохие вещи, обращает на добро. И, возможно, те события, которые происходят в жизни одного конкретного человека, например, болезнь или смерть близкого человека, или какие-то нестроения на работе или в семейной жизни, заставляют его переосмыслить то свое место в жизни, к чему он стремится, ради чего он живет, то есть определить какие-то смыслы. Mm -hmm. Я думаю, что общество как целостность, общество как совокупность этих личностей, которые каждый живет как бы своей жизнью, но вместе мы уже выходим на более высокий уровень организации, то есть когда мы осознаем ответственность, то, о чем говорится в Священном Писании, что мы сильные должны носить немощи бессильных и не себе угождать. То, что говорится в Священном Писании о том, что если болеет один член церкви, то это ощущают и другие члены, как единого организма. То есть мы сейчас действительно видим, что наша любимая Украина, наша страна, она больна. Она больна. То есть настало и, время, вот время говорить вы говорите, излечиться. Как излечиться. мы жили, как живем, как будем жить, чего мы, собственно, хотим для себя, для своей семьи, для... Украины для нашего края. Вот это для любого человека очень важно определить эти смыслы. Если мы не будем задумываться над этим, если мы не будем проговаривать эти вещи, каждый для себя, тогда наша жизнь будет не жизнь, а будет существованием. Мы изо дня в день будем выполнять привычные нам вещи. То есть мы будем искать, что нам поесть, во что одеться. Мы будем сравнивать еду и одежду с другим человеком будем говорить это хорошо или это плохо мы будем э, питать себя какими-то страстями ненавистью завистью по отношению к тому кто ест немножко лучше чем мы э, одевается лучше чем мы или там ездит на каком-то другом машине но на самом деле вот эти материальные вещи они не являются смыслом жизни человека Человек выше любого живого существа на этой земле, и, соответственно, смыслы лежат немножко как бы за пределами этой жизни. И смысл как раз именно в том, что человек стремится к лучшему и высшему, нежели просто вот бытие такой вот земной. И очень замечательно, ну мне кажется, что именно начался великий пост, и мы и мы стали говорить на эту тему, потому что для верующих людей Великий пост – это время, когда мы видим свою жизнь, сжатую до 40 дней. Мы видим свою жизнь с ее немощами, мы видим свои недостатки и стараемся их исправить. Святые отцы называют Великий пост радостным временем. Поэтому, следуя за евангельской заповедью о том, что ты когда постишься, то умой свое лицо. Я вижу постящимся не перед э, людьми, угу. а перед Богом. Угу. Но я боюсь быть неучтивой, батюшка. Но поскольку мы коллеги, вы еще и главный редактор журнала, очень э, хороший журнал, живой родник, поэтому мы должны вот мы понимаем друг друга, понимаем свою задачу в сегодняшней программе. Не о посте только будем говорить, да? Конечно. Мы будем конечно. отталкиваясь от этого. Вот, смотрите, пост как правило, мы говорим в эти дни о том, как нужно питаться, что можно кушать, чего нельзя кушать, но мало говорим о главном. Что вот сейчас нужно говорить прежде всего о том, как, ну, простите за такое сравнение, как бы не съесть друг друга, как бы, как бы не захлебнуться вот в том, что происходит сейчас на улицах. Ведь вот вы говорите, время поста радостное, но радости-то мало. Я могу, конечно же, как человек, который уже ну, немножко пожил на этом свете, подвергнуться такому искушению и начать в других людях искать какие-то недостатки, которые мне бы хотелось исправить. И этот подход, он в корне неправильный. Вот я сегодня буду говорить о себе. О себе. Я буду говорить о себе, и кто хочет, пусть меня услышит. Тот, кто сегодня расстроен, тот, кто сегодня нервничает, тот, кто сегодня задает вопрос, а что же делать, куда идти, к чему стремиться. Я могу свидетельствовать о себе только. Дорогие мои, в каждом из нас, я говорю про себя, есть семена страстей, и семена греха. Есть то, с чем каждый человек он должен бороться и пропалывать свою душу. То есть у нас это называется покаянием. Для другого человека, может быть, это ну, какой-то самоанализ или какой-то э, иной способ э, видеть себя. Если ты видишь э, свои немощи, видишь свои недостатки, понятно, что э, для меня, как для верующего человека, сегодня зазвучала молитва ⁇ Даруй мне, Господи, видеть мои прегрешения и не осуждать брата моего ⁇ Вот в этой, формулировке, в этой формулировке, как ни странно, э, заключено, э, заключен тот самый секрет как э, выйти из происходящей ситуации. То есть, э, к сожалению, я констатирую факт, что, э, родившись в СССР, живя 20 лет в этой стране, я так и не научился любить искренне того, кто на меня не похож. Соответственно, э, как... Э, как человек, мне бы хотелось, чтобы все были такими, как я. Я как человек не признаю, к сожалению, права другого быть не похожим на меня. И в этом я вижу проблему. В этом с этим я буду в этом посту бороться. Но не с тем, не с другим человеком, не с его мнением, не с его ошибками, не пытаться в нем вырвать. Вот тот сучок, как мне кажется, который находится в глазе брата моего, не пытаться тяжелой лапой э, прибить, как тот медведь, который э, пытался помочь э, мужику к спящему, потому что на него там сел комар, не пытаясь э, залезть в душу другого человека. Я хочу разобраться со своей душой, и в этой душе понять, э, что есть хорошо и что есть плохо. И Но когда... а с душой лучше разбираться, наверное, в тишине. В тишине, наверное, конечно. Так, Потому что а как, как, когда то, все что... бурлит... Да, когда... как же на площади вот то, что происходит? То, что происходит на улице? Зададим себе Кто... вопрос, зачем я выхожу на улицу? Зачем я выхожу на улицу? То есть получается, что те, та борьба, которая должна быть внутри меня, борьба со своими страстями, значит, когда я выхожу на улицу, значит, я должен признать, что я проиграл. Я не сумел разобраться в себе, я иду разбираться с другими людьми, я иду им доказывать нечто. Я иду им э, навязывать свое мнение. Я э, иду э, противоставлять свою точку зрения чужой точке зрения. До тех пор, пока я не разобрался в себе, пока я не стал тем Светочем, тем светильником, о котором говорит, что э, Священное Писание, что э, будьте таковыми, чтобы, глядя на вас, люди прославляли Отца Небесного. Есть проповедники, которые ничего не говорят. Достаточно на них посмотреть. Есть носители определенных идей, которым не надо произносить долгие речи и убеждать кого-то, что хорошо, а что плохо. Человек сам это чувствует. Почему? Потому что всякая душа по природе своей христианка. Человек, который увлекается любой идеей, человек, который готов слушать, скажем так, тех людей, которые призывают к каким-то крайним мерам, людей, которые проявляют те страсти, которые лучше не выплескивать наружу, те страсти, которые можно было бы те же силы, те же энергии потратить на, на созидание. К сожалению, гораздо проще это потратить на разрушение. Опять Но же, я говорю о Что случилось, выплеснули? Что, что, да, Какой секрет, плеснула? да? Наверное, есть ли, просить прощения. Да. Как про вернуть прощения. вот это вот согласие? В любой семье есть ссоры, мне кажется. Любая семья, угу. а, если мы себя мыслим семьей, если мы мыслим единым а, организмом, а, происходят конфликты. Конфликты происходят по той причине, что... Накапливаются эти недоразумения. Кто-то что-то недопонял, кто-то что-то недосказал, кто-то э, пририсовал другому человеку те качества, которые, которых у него нет. И решил, что э, перед ним противник, перед ним враг. Хотя до этого, казалось бы, у людей все было хорошо, все было нормально. Получается так, что э, либо мы настолько легко внушаемы, что стоит человеку прийти со стороны и поссорить нас, и мы поссорились. Либо действительно были вот эти все недоразумения, которые копились до какого-то времени и проявились в такой вот страшной форме, как противостояние брат на брата, когда в одной семье люди перестают понимать друг друга. Вот если мы честно как бы на эти вещи посмотрим, то мы должны все равно прийти к очень такому непопулярному выводу. Дело в том, что выход у нас один, то есть я, я, я буду все равно смотреть со своей колокольни, выход у нас один ⁇ стать христианами. Почему? Потому что если мы не станем таковыми, если мы не научимся прощать, любить, поступать не по естеству, не по логике, а поступать по любви, тогда у нас второй выход. К сожалению, это война. Как бы это страшно ни звучало. Почему? Потому что только христианство идет против той эволюционной теории, когда выживает сильнейший когда необходимо отсекать слабых, когда э, человек э, ну, действует, э, руководствуясь принципом ⁇ Я хочу есть, и мне все равно, кто стоит передо мной ⁇ Христианство идет против этого всего своей жертвенной любовью, своей, своим э, смирением, своим прощением. Э, знаете, есть такое выражение, что биологическая эволюция прекратилась тогда, когда появился пенициллин. Вот, то есть это, я думаю, что христианство ⁇ это как раз тоже своеобразное э, то лекарство, которое э, прекратило э, человеческую эволюцию в плане э, решения э, это все драками, криками, страстями. То есть на, э, казалось бы, логичную э, последовательность размышлений ⁇ Он ударил меня, я ударю его ⁇ христианство отвечает очень нелогичными вещами, очень нелогичными, оно отвечает, оно отвечает любовью. Если мы действительно имеем не только культурное восприятие христианства, как то мы чтим какие-то праздники, мы соблюдаем какие-то обряды, у нас дома есть иконы, если мы не только вот так вот праздничные христиане, а если мы готовы услышать сейчас священника, услышать епископа, услышать патриарха, который призывает нас к миру, давайте все-таки услышим эти слова, потому что сейчас очень много обращений, очень много призывов, деле но это... они как-то проходят мимо наших ушей. Почему? Потому что слова правильные, но сразу вопрос, а почему я это должен делать? Почему пусть я? Кто -то, пусть кто-то да? сделает. Пусть кто-то молится. Он сделает. Пусть, пусть кто-то обращается пусть к Господу, пусть чтобы не было войны, Пусть ну кто-то это. Далее. Есть болезни, есть, есть <с недостатки, <с есть грехи, есть те вещи, о которых все мы знаем и которые, к сожалению, участниками которых мы являемся. Но эти вопросы нужно решать немножко по-другому. Начинать нужно с себя начинать с того, что ты будешь убирать у себя в доме, что да, ты будешь убирать ты сам свою душу. обращаться к книгам. Вы знаете, вот батюшка, говорят, что счастливые читают книги, <coughs> а все другие смотрят э, телевизор. Ну, вот хочется, чтобы, э, ну действительно, любой канал э, включаешь, ну, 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 ну просто вот что что делать? Вот это вот как цепная реакция. Люди становятся недовольными и в семье, да, и на работе. И вот что, не смотреть, читать, читать мудрецов? А ведь книг замечательно, много замечательных. Вот восточная мудрость гласит о том, что то, о чем вы говорите, что миролюбие — мать всех добродетелей. Прекрасные слова, я скажу, что блаженные миротворцы, ибо они сынами Божьими нарекутся. Добродетель нужно тоже о ней рассказывать. Добродетель, о ней нужно свидетельствовать. Пусть э, в каждом из нас, вот даже наши дети, ведь э, вы очень правильно говорите, что в семьях вот эту нервозность, которая сейчас присутствует среди взрослых, начали ощущать дети. Они в школе, в детском садике обсуждают взрослые проблемы. Взрослые, дорогие, мы лишаем наших детей детства. Мы даем им еще не начавшейся проблеме, мы их уже приучаем к тому, что, оказывается, можно вот, вот такими способами проявлять свое мнение. И кто громче кричит, кто, как ему кажется, сильнее, тот и прав. Человечество уже как-то научилось договариваться, ведь мне вспоминается мой любимый фильм Выйдут они старики. Я помню все фразы из этого фильма и, и часто просматриваю. Это наш земляк Леонид Быков, Леонид Быков да, да. из Краматорска. Там Кузнечик, по-моему, он, он произнес слово, говорит, люди, человеки, неужели мы не поймем, что война, она разрушает, что может созидать только любовь. И вот здесь, сегодня я буду говорить о любви. Конечно. И буду всегда говорить о о том, чтобы о мы о любви. слышали друг друга, наконец когда говорят дома, там вот, я тебя слушаю. Нет, слушаешь-то слушаешь, но слышишь ли? Слышишь ли, да? Слышишь ли? Вот э, Лина Костенко, ну, выдающаяся наша украинская ПТС, философ, философ да, конечно, да, да, да. большой. Вот э, в поэзии можно найти у нее и радостное, и грустное. Так вот написала, посмотрите, как. Людям не то, что позакладало в ухо, им позакладало души. Ну вот. На то она Элина Костенко, правда? Много вот есть он... людей замечательных, как умных, сделать да. мудрых людей, mm -hmm. которые а, могут быть светочами, людей, которые обозначили и которые исходят из, а, из своего какого-то опыта. Но а, как, как, как христианин я бы попросил каждого из нас, кто хоть немножечко имеет какое-то отношение к церкви, а ведь многие люди крещенные. Обратиться к мудрости божественной, обратиться к мудрости евангельской, обратиться к э, тем словам Спасителя, где Он э, произнес, когда воскрес из мертвых. Первое, что Он сказал, Он сказал, мир вам. Мир вам, да. Мир. И вот этот мир дому всему, это те слова, с которыми апостолы приходили на проповедь. Этот мир нужно беречь, нужно сохранять. Этот мир нужно воспитывать в душе своей. Нужно и так его беречь, как бережем своего ребенка, как охраняем свой дом. Это касается и страны в целом. Не искать виновных в другом человеке, найти виновным в себе. Почему так происходит? Неужели так сложно? У нас грядет вот эта духовная весна, именно так называют Великий пост. Давайте начнем очищать прежде всего вот то маленькое пространство, которое есть вокруг нас очищать в том смысле, что будем мыть, кто слезами покаянными, кто водой чистой, кто э, шлангом будут да. э, будем омывать э, вокруг себя, себя и сделаем немножко лучше чище. Господь поможет, Господь укрепит, Господь не желает страдания. Если своим будет желание. Людям. А желание э, у может... каждого из нас. Я знаете вот о чем, батюшка? Вот э не знаю, может быть, не права, скорее всего, не права, но и все же скажу вам. Вот вы, наверное, наблюдаете, что в церковь все больше и больше ходит людей сейчас, правда? Да. И вот мне кажется, когда смотришь, переполнен храм. Это значит, столько замечательных, чистых, духовных людей. Но почему мы выходим из храма и продолжаем жить так, как жили? Пасочку осветить? Да. Свечу поставить? Да. А дальше? От слова к делу иногда очень проходит очень долгий путь. А самый долгий путь — это от ума к сердцу, когда от правильных лозунгов человек приходит к убеждению, когда действительно необходимо особое усилие. И в храме стоят, к сожалению, не святые люди — а святых мы знаем из жизнеописаний, из житей святых. Они на иконах изображены, святые люди. А в храме стоят грешники. Но это кающиеся грешники. То есть это уже какой-то шанс. Это уже маленький первый шажок к тому, чтобы стать лучше, чище самому и вокруг сделать немножко лучше и чище. Я думаю, что христиане, которых сам Господь называет солью земли, соль должна быть соленой. Соль должна быть такой, которую сразу понятно, это соль. Христианин должен прийти туда, где будет необходимо его действие, где он, как бы это банально ни звучало, каждый на своем месте будет исполнять свое послушание, будет нести тот свет, добро, радость, будет не поддаваться всеобщему такому настроению, которое в силу разных причин, объективных, субъективных обстоятельств, но творить добро можно и нужно всегда. Батюшка, ну, время так быстро пробежало. Я да вас немножко и, успокоил. И, да, да, я думаю, меня лично, я очень переживала, я очень волновалась. Но, Дай Бог, вот, чтобы эта программа да. и те гости, которые сюда придут, они э, принесли э, нашим соотечественникам, данчанам вот то, те нужные слова, которые ожидают все они. И знаете, чем я э, хочу закончить э, сегодня передачу? Ну, э, еще раз Лину Костенко хочу вспомнить, потому что она сказала, что не было эпохи для поэтов, были поэты для эпох. Так вот, через несколько дней, буквально 200 лет Тарасу Григорьевичу Шевченко. Так. Вот читаешь, я не знаю, я бы посоветовала вам, вот, уважаемые зрители, вот вечерами на самом деле меньше телевизор см смотрим, больше читаем. Вот, почитайте э, Шевченко. Я э, решила, что в этом году я куплю новый Кабзар, но пока у меня вот такой 66-го года э, рождения. Раритет, так возможно, вот, да. да, так вот, э, э, смотрите, Шевченко по-русски... Э, без малодушной укоризны пройти мытарство трудной жизни, измерить пропасти страстей, понять на деле жизнь людей, прочесть все черные страницы, все беззаконные дела и сохранять полет орла и сердце чистой голубицы. Прекрасное слова. Правда слева? же? Прекрасное. И, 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 дальше, вот смотрите, смотрите, еще. Чему еще зидимося снова? Тарас Григорий Шевченко пише, чи вже навіки розійшлись, і слово правди, і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати, то доля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її, вовремя люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. моліть. Ну, пожалуйста. Это прекрасный эпиров может быть, к программе Украина-Едина. Дай Бог, чтобы мы хранили это единство, потому что его так легко потерять и так тяжело потом найти будет. Спасибо. Во славу Божию. Спасибо. Спасибо, Господи. Я нагадаю вам, шановные, что это наш новый проект Украина-Едина. Побудні ми будемо виходити в ефір? Сьогодні вийшли вперше о 19.30? Завтра моя колега Ольга Цьома вийде з передачі сьогодні у студії, і вона також якусь частину цієї передачі присвятить тому, про що ми сьогодні говорили? Про тему, тему нашої програми Україна єдина. А у середу, о 19.30 і у четверг о 19.30, будь ласка, хто бажає? 266 вісімдесят шістдесят чекаю на ваші дзвінки. Мобільний 050 106 50 10. Чекаю на ваші дзвінки, тих з вас, хто хоче взяти участь у нашій програмі у середу о 19.30. До побачення і пам'ятайте, світанок настає після найбільшої темрові. На все добре, Спасибо.